Маленький оленёнок застрял в заборе, бродя по лесу. Добрая девушка нашла его, освободила и отвезла к ветеринару. После лечения его взяли домой, кормили молоком, заботились, он начал доверять людям. Он дружил с собакой и енотом, играл на дворе, чувствовал себя в безопасности. С каждым днем становился сильнее, но всегда возвращался домой. Даже выросший, он остается с семьей, доказывая, что семья – это не только кровь. Его история напоминает, что любовь и доброта могут превратить спасение в вечную семью.